При виконанні бюджету іюль місяць наступно, то всі ваші заявления, которые пишуть на воєнному, если вы працюєте вже в професійному комісію по майну. Вони розглядають цю ситуацію, якщо немає певних космосної документації, чи ви хоча б не вказуєте, особливо на оградах немає, всі да? свого тобто, року. Ну, ну, не будемо навіть розглядати. І просто відвіди писати не будемо. Перевиконання буде велике, Воно, говорят, есть, але з цього перевиконання є ці питання, які необхідно закрити. То есть, з того року залишилися об'єкти, які протремонтівали, а не профінансовані. Це там Барабой, Раксоланний, Ліманський і так далі. Це не говорить про те, що ми не будемо фінансувати. У нас виїжджала робоча, робоча група Бугаз». Для Всіх просто скажу про те, що «Карина Бугаз» під егідою депутата обласної ради Тайфукович, моя особиста. Ми будемо все робити, є домовлений сільських голова про те, що ми плануємо там зробити дитячі, дорожчий такий табір. У них є прекрасна територія, бивший гайок, хто знає, ми туди виїжджали. Ми зараз робимо правову оцінку того і всього, як це зробити. І далі на сесії районної ради, я, я сподіваюся, що це буде скоро. Ми виділимо кошти на проєктно-кошторисну документацію. Це буде влаг такого районного масштабу. Також зроблено всімого ще Таїрова, Александр Гарович. Таїрова, Даніка, всі-всі-всі, і Мар'яма, в тому числі Іноградука. Будемо збирати кошти. половину, була надала, сподіваюся, дома скроймовим вже ми цей лагерь построїмо, плануємо построїти коли це буде для того, щоб наші діти оздоровлювалися там. Немає території Євроського району, такого поговорити. Прекрасне місто, ініціатива сільського голови новообраного. Так, Андрій? да? щоб не було це саме. І ще, щоб ви просто розуміли, не збираю, я особисто з кожним із вас спілкуюся і в житті виїжджаю, ну, таким загалом просто розумію, скажімо так. вас каждый, каждый, надо, чем не надо, вы идете все на аппарат, на раду, слушаете все, даже не хочу сказать такое слово. Слушайте, да, это самое. Потом, помимо этого, вы собираетесь. и вот лишний раз вас, вас дергает для того, чтобы вы еще что это самое. Есть питание, приемные рады, есть, есть это самое. Но, мы, мы, будем будем подстраиваться, чтобы они катались туда сюда и так, в И именно сегодня, после сессии, я знаю, что сессия уже вчера, мы разобрали, то есть планировали, Нараду і на сьогодні ми залишили, а це не буде недовго. Я, якщо чесно, слабо розумію, про що ми будемо розмовляти. Це вже друга спроба нашого центру, стави людей, які є друга спроба, чому, тому що перший раз не відбулася така нарада, вони вирішили самі повідомити, я говорив всім керівництвом, але так і не було форму, не було перед ким виступати. Поэтому у нас сьогодні голова спілки юристів Булавченко Олександр Семенович, я йому. Передам слово, щоб він сказав, що це таке за проводимо, а потім надамо фахівцю з Одеси. І звиніть ваше. Олександру Сергієвич. Пожалуйста, ну, по-перше, всім доброго дня. Наше таке негайне питання становиться на сьогоднішній день. Усі розумієте, що історія. Вже точніше вже пішло в історію управління юстиції і з березня місяця я являюсь головою спілки юристів Міжопольського району. І з минулої практики те, що було запропоновано особисто мною щодо до виїздних консультативних пунктів, які відбувалися на базі 16 сільських селищних рад, 3 селищних ради. Ми проводили прийоми не один рік, точніше це було на протязі 6 років. І був певний досвід. Але є деякі недоліки, які були в той час допущені, а саме, це коли люди на особистому прийомі зверталися стосовно правової підтримки та участі у судових засіданнях, написання процесуальних документів. У нас такої, по-перше, не було можливості правової так би мовити, з нормативної частини, а також, так би мовити, у нас була суто консультативна діяльність. Саме на сьогоднішній день. Вже створений створений центр правової допомоги, що включає в себе безпосередньо надання не тільки консультацій, як первинна вторинна правова допомога, а й ще й прийняття з участі в судовому засіданні. По цьому питанню я кратко е хотів би зазначити, що у нас, е я думаю, що ми за півгодинки, то за годину ми з вами всі справимося, але хотів би, щоб у нас була б дискусія з вами. І в цій дискусії ви голови сільських селищних рад, ви знаєте безпосередньо, що відбувається на ваших територіях, які є соціальні проблеми, які відбуваються процеси в самих населених пунктах і безпосередньо, що стосується громадян. З цього приводу я би хотів надати слово, щоб більш детальніше нам з вами розповів. Олександр Сергійович Єгоров, це є головний спеціаліст Центру правової допомоги. На сьогоднішній день у нас з центром підписаний меморандум, що стосується співпраці з центром, тобто це громадська організація Спілка юристів і центр правової допомоги. В рамках цього меморандуму ми будемо співпрацювати і по можливості, по можливості надавати не тільки консультації. Але і допомагати стосовно другу, і друг другу і взаємодіяти із головами сільських селищника, і з громадськими організаціями, для того, щоб ми могли вплинути на ті проблеми, які є у малозабезпечених забезпечених верст населення. Так, як вже вище наведено, я вже вам доповів. З цього приводу передаю слово Євро Олександру Сідовичу. Я ще перед як Олександр Олександр Сергійович, от таке таке. -таке. Я не хотів вибрати про це, але я скажу. 에, скажете, правова освіта наших громадян ставляє Ну, навіть сільських голів. Мене особливо впечатлило поїздка в Новограду. Ми з Володимиром Володимировичем ще в ту каденцію приїжджали. Я думав, вже звільнився сільський голова, переїхав там, десь на ПМЖ другой те саме, щось поміняється. На жаль, юриста немає, бухгалтера немає, зонопорядник не розуміє, що взагалі говорять, секретар повна існує. І не те, що юридичні, а взагалі як безграмотність. Ніхто не живе в закритому мірі, У нас є два юриста районної ради, і є спілка, яка, яка вам ще сказала, що готова там допомагати і далі. З другого боку, є інше, раді адміністрації, теж є юридичний відділ, займаюся такими судами, які там. От якби я розумів, що судилися за землю, що більше податків платили там, в Новоградків, немає. Ну, з цього, з того, я вас просто говорю, що не хотів говорити. Ну, все одно ж саме всім відомо, Голова адміністрації подав до мене судну на суд, районну раду про те, що мене обрали незаконно головою районної ради. От ми зараз будемо судитися з цього приводу. Тобто що перша сесія, яка відбулася в районній раді, вона суперечить там, деяким моментам, які він вважає. От. І він хоче оскаржити це рішення. Тому я би розумів, якщо це вся ця, ця енергія радянська адміністрації і юридична була направлена на іменно, саме збільшення бюджету, покращення там, правою там, освіти там, громадян, це все зрозуміло. А коли от просто йде притягування кенату, це я вважаю неправильно. Ну тому у кожній сільській раді, особливо там німецька балка, вся є юристи, які там, можуть це зробити. Поэтому, пожалуйста, вот ми зараз перед тим, як передамо слово, и я хочу для всех сказать, всіх сказати, Анатолій Дмитрович сидить Панчук, у нас два юриста в районної ради, так і було з попереднім головою Борислав Юрійович Володимир Володимирович, всі надавали консультацію сільським радам, що стосується службової діяльності. Звісно, якщо там по громадянам надаємо судиться з Петровою, це вже такі частності, про що сказати Семенович, можна буде звертатися до них. Але всі питання зв'язані. От сьогодні утром депутат Гура мені показав е рішення там, ВАД, е не помню названня, де акціонери зібралися і, і, да, і вирішили, що дитячий садок заберуть, зміни знання і так далі. І я задаю питання, треба ж подати в суд, хто буде судитися з цим, тому що це. Я розумію, що правила участь в нашій державі не все там справедливо і відповідно ну, в ті часи особливо до закону там, воно відповідало, як воно розподілялося. Але зараз забрати дитячий садок на Новоградовці, адмін здання і, і інші об'єкти, я, я не пам'ятаю. Рішенням якогось ну Це, не, це не зрозуміло. Постає питання, хто буде звертатися, хто буде себе оскаржувати. Далі вони хто не буде оскаржувати, не беруть а, право власності, і продадуть, дитячий садок, там, той наваградовки і так нема нічого. Поэтому, шановні сільські голови, от не буду втратити ваш час, Ви почули, що ми протягом руку, якщо вона необхідна, тобто з боку районної ради, з боку того, що ми зараз говорили, тих людей, тих організацій. Будь ласка, користуйтесь цим. Перед тоді, пожалуйста. Добрый день. Я сотрудник первого детства центра безоплатної правовой помощи і Сегодня уже было сказано несколько слов по поводу правовой культуры, по поводу общей обстановки в стране. Какая же цель нашего центра? Сегодня очень большое количество граждан, особенно социально незащищенных слоев населения, сталкиваются с проблемами, и эти проблемы часто имеют свое юридическое решение. К сожалению, в связи с низкой правовой культурой, в связи с забюрократизированностью системы, в связи с достаточно ограниченным доступом к правосудию к некоторым органам государственной власти, граждане не всегда могут отстоять свои права, защитить свои законные интересы самостоятельно. С целью обеспечить этот доступ к правосудию, обеспечить возможность защиты своих интересов и были созданы центры правовой по помощи. Сегодня центры имеют двухступенчатую структуру. Первая структура – это главный областной центр, это региональный центр безоплатной правовой помощи в Одесской области. Это, этот центр осуществляет координацию всей безоплатной правовой помощи в рамках линии Министерства юстиции Украины и предоставляет безоплатную правовую помощь по уголовным делам для задержанных, подозреваемых и обвиняемых. У нас вот. Вашим... Э... <клес> да, вот. Что же касается э... второй функции этого центра, он координирует всю работу местных центров по предоставлению бесплатной правовой помощи. Это сегодня э, три центра в Одессе, первый, второй и третий. Это также Измаильский центр э, бесплатной правовой помощи, Котовский и Ильичевский центр бесплатной правовой помощи. За этими центрами закреплены э, э, определенные районы города Одесса и э, все районы области также раскреплены между ними. Как организована работа этих центров? С э, региональным центром адвокатов, то есть независимые высококвалифицированные специалисты в области права заключают договор, по которому они, с одной стороны, обязуются предоставлять безоплатную правовую помощь. А, как правило, одни адвокаты работают по уголовным делам, другие э, адвокаты работают по гражданским и административным делам. И, э, а с другой стороны, э, региональный центр правовой помощи оплачивает их работу. То есть адвокаты работают не э, бесплатно, то есть на каких-то общественных началах, исходя из каких-то своих убеждений. А адвокаты получают реальную оплату с, э, своей работы из государственного бюджета. То есть у адвокатов есть, помимо всего, еще экономический стимул оказывать бесплатную прав... правовую помощь гражданам. Для граждан она бесплатна, а адвокаты получают свою оплату, свои гонорары от государства. Существует прозрачная система оценивания э, работы адвоката. А каждый желающий... Me, я вас перебью, чтобы не слушать саму как бы деятельность. Сам скажите, пожалуйста, наш район, Закинский район, как это вообще реально происходит? Просто по, по времени, Еще mm -hmm. люди приехали либо со всех, которые. это самошироно, что... а не было... А, видеокольс... да. а, да. а район, да. он закреплен и, за первым одесским э, центром, то есть за центром сотрудников, которого <къех> я являюсь я, все жители Кедевского района могут обратиться в наш центр. Наш центр может предоставить как бесплатную консультацию для всех желающих, всех нуждающихся в ней, так и адвоката, который бы представлял ваши интересы в суде, составлял процессуальные документы или же представлял ваши интересы в каком-то государственном органе, в органе местного самоуправления, если в этом возникает необходимость. Что и кто может обратиться в наш центр за предоставлением вот этого более широкого комплекса услуг в виде представления интересов? И что для этого надо? Обратиться в центр могут э, люди, являющиеся э, малоимущими. Кто, э, согласно закону Украины о бесплатной правовой помощи, является малоимущим. Это э, граждане Украины, которые имеют доход ниже, чем 1074 гривны на одного человека. То есть, если существует семья, в которой есть один работающий человек, условно получающий 2000 гривен, но у него есть неработающая жена и, например, двое детей, то э, и он, и любой из членов его семьи может обратиться к нам за бесплатной правовой помощью. Также э, есть отдельная категория, это инвалид. Для инвалидов э, минимум установлен не в 1074 гривны, а вдвое больше, то есть 2148 гривен. Э, аналогичный э, доход также делится между всеми членами семьи. В-третьих, это э, лица, имеющие особые заслуги перед Родиной, это участники боевых действий, участники Великой Отечественной войны, э, герои социалистического труда и э, так далее. Они также могут обращаться в наш центр, э, однако они могут обращаться э, в него по своему, собственно, свидетельству, подтверждающему их особый статус, только по вопросам, которые касаются их социального обеспечения как обладателей такого статуса, то есть как участников боевых действий. Как участников Великой Отечественной войны, ликвидаторов Чернобыльской э, аварии и э, так далее. Что, какие справки должны нам представить э, люди? Сейчас задача до. до, до и говорю, чтобы на своей территории сказали, где вы, что вы, что такое центр есть, что, что, они осуществляют, с категории вы определили, а, а уже непосредственно сейчас они еще вообще не забывают. Они понимали. А... В таком случае я сообщаю, что мы находимся по адресу города Одесса, улица Патанасминского, 98. В видеополе будут проводиться выездные приемы. В интернете вы можете посмотреть их список, или же узнать наш телефон и позвонить нам, уточнить, когда будет ближайший выездной прием проводиться у вас в городе. И э, также по телефону вы всегда можете получить как э, какую-то простенькую юридическую консультацию, естественно, дистанционно вам ее оказать в полном объеме и в ближайшем качестве достаточно проблематично, так и вы сможете задать все, все вопросы, которые вас интересуют, э, в частности, в части того, что необходимо предоставить центр для получения бесплатной правовой помощи. Ну и, собственно, это Богдана Хмельницкого, 98. 732, 18, 37. Мы работаем с понедельника по пятницу с 9 до 6, в пятницу до 16, в 45. Или раз, или раз в две недели проводится выездной прием, то есть когда вы сможете не сами ехать в Одессу, а прийти к нашему сотруднику, который будет э, находиться у вас э, в городе, и сдать ему, проконсультироваться, сдать ему весь пакет документов. А каждый раз э, место у нас меняется, желательно звонить, узнавать э, или смотреть на сайте. На сайте скажите, пожалуйста, есть какая-то информация по конкретной категории лиц, которые могут в да, на сайте есть и памятка, которую, можно распечатать или просто посмотреть. Также на сайте есть ссылка на, непосредственно на закон Украины о безоплатной правовой помощи, где также этот вопрос рассмотрен. Я хотел бы нести такие такие небольшие коррективы. То есть, в принципе, вся работа отлаженная, которая будет непосредственно понятно, что это новая структура, да, и взаимодействие надо выстроить и коммуникацию. Одно из основных вопросов это коммуникация. Я понимаю прекрасно, что уже много было проектов, и те проекты, которые были, якобы работали, не работали, но еще раз. На сегодняшний день, как бы не было бы это там, может быть, звучит по-разному, но тем не менее, звучит красиво, да, беспештовно там право, на и вторые на права. Все действительно категории есть населения, которые попадают под, э, скажем, те, кто непосредственно могут получить э, там, правовую право помогу и первые. Э, что я хотел бы отметить? Отметить то, что непосредственно, э, вот как мы действовали, в принципе, как раньше у нас были выездные консультативные пункты, вот где-то в таком принципе, и это будет только сама модель сейчас мы в рамках переговоров, как это будет реализация этого проекта, для того, чтобы, ну, скажем так, малообеспеченный приехать в видеополь скажем так, еще непонятно, есть ли льгота или нет льготы по поводу транспорта и так далее. То есть есть ряд вопросов. То есть, конечно, услуга должна быть немного доступнее на территории населенного пункта. Это первое. Второе. Второе массовую работу проводить непосредственно среди населения. Как можете вы непосредственно СМИ, которые присутствуют в данный момент тут в зале, все-таки как-никак и, и читабельность есть и так далее. То есть и вот таким взаимодействием, плюс еще печатная продукция, которая о, там еще и совет, да, или, как, о, так сказать, коммунальные предприятие, которое есть на Дистанской правда. То есть таким образом донесем до, до населения непосредственно к саму категорию потому что вы как руководители на рабочих местах тоже как бы могли бы на месте ответить у вас есть очень много вопросов много забот производственной части то есть как -то памятка именно будет разработана под органами мест, местного самоуправления то есть грубо говоря то есть для того чтобы для вас был как инструктивный материал чтобы вы могли бы ответить на вопрос та или иная категория попадает и без заплатную правовую допомогу а понимаете то есть это первый шаг будет второй шаг будет это непосредственно то, что центр будет находиться, базироваться, будет непосредственно в какой-то, ну, то есть, допустим, там в помещении определенном, и опять же, будут телефоны, будут, будет взаимодействие. Вот грубо говоря, как было там условно там два года назад, каждый из вас не мог набрать на телефон, было такое время. Вот. Где-то точно так же самое, только будет на сегодняшний день, это там, скажем, другой человек этим заниматься. Спилка юриста в роль в этом процессе непосредственно это сюда входит. Адвокаты, юристы, адвокаты сюда входят из других городов, и юристы входят из других городов, юристы действующие, которые есть и в администрации, и в советах так бы сказать, нету никакого отбора, только отбор есть профессиональный. То есть человек, по крайней мере, должен понимать, что такое право, диплом, минимум, и коммуникация должна быть, то есть он должен понимать, о чем идет речь. То есть это что является членом слюд юристов. То, же касается непосредственно центра правовой помощи и организации работы, она будет построена приблизительно на том же уровне, только здесь уже будет более углубленный подход и с учетом представления интересов. То есть, грубо говоря, вот, э, так бы сказать, то есть, ей появилось государство, э, государство дало такую возможность, что, э, за которую, опять же, платит деньги тем же адвокатам, которые будут принимать участие во втором правозапомоге. Э, дает возможность реализовать свое право э, малообеспеченным э, и категории вот, э, малообеспеченных. 12 категорий, я смотрю, тут все, ну, они, все, пилевые категории, есть на державе, они попадают, это, так понимаю, в этот порядок. Вот, надо по и все и и э, Дякую. Питание еще. Еще хотелось бы сказать, что с 1 июля мы надеемся, что мы откроем на видеополе постоянное представительство в виде бюро правовой помощи, которое будет оказывать консультативную поддержку и в которое вы всегда сможете обратиться как э, в дистанционный пункт нашего центра, то есть в который человек сможет занести документы, необходимые для подтверждения его категории и получения э, бесплатной правовой помощи от нашего Одесского центра. То есть э, мы надеемся, что таким образом э, бесплатная правовая помощь станет более доступной и э, более востребованной в, в вашем регионе. Спасибо, Валерий. Скажите, пожалуйста, может у кого-то есть вопросы? Просто-напросто хотелось бы, чтобы получилась дискуссия у нас, а не монолог. И если есть вопросы, пожалуйста, чтобы их позадавали, это было бы довольно-таки очень, я считаю, продуктивно. Устали, дальше смотрите, значит, давайте предположительно подытожим буквально в двух словах. Одним словом, значит, разрабатываем непосредственно памятку, которая будет непосредственно для головы секретаря сельского поселкового совета. Это касательно категории, которые имеют право на безоплатного первенного вторинного провода по -моему. А также разрабатываем непосредственно по перечне документов, которые необходимы для этих лиц, для того, чтобы получить эту услугу. Такую памятку вы получаете непосредственно на руки, и с этой памяткой уже работаете у себя в населенном пункте. То есть есть поселковые советы и сельские советы, которые могут позволить себе одного, штат юриста, двух и трех. Но есть сельские советы, по которым, ну, я вам как есть. Ну реально, там, ну я понимаю прекрасно, бюджет не выдерживает для того, чтобы содержать юриста и, скажем так, и вы же прекрасно понимаете, что, на, скажем, юрист не будет работать на полторы тысячи гривен ездить там в Новоградов там, и так далее и так далее. Ну конечно, с этой ситуации я думаю, когда-то будет выход, но ну, по крайней мере сегодня. Что касается со стороны спилки юристов, мы готовы оказывать консультативную помощь. Что касается э, и вторинных правовой допомоги, непосредственно вы уже услышали, будет непосредственно здесь находиться центр. Конечно, хотелось бы, чтобы с вашей стороны была бы непосредственно взаимодействие и еще раз подчеркиваю коммуникация. То есть без этого мы ничего не сделаем. Потому что есть такие вопросы, которые связаны с нововведением. Вы сами прекрасно знаете, что э, внесены э, реформа продолжается и внесены ряд изменений касательно, опять же, начиная там от регистрации и так далее, и так далее, и так далее. То есть вопросов миллион, у людей тоже их миллион вопросов. И хотелось бы, чтобы с вами мы построили бы как раз ту систему, которая дала бы результат у вас на местах. Я бы хотел бы, в свою очередь, пользуясь случаем, дополнительно поблагодарить за организацию работы непосредственно Ведёбрьскую районную раду, а именно Макусевского, Олега Викторовича, поблагодарить аппарат. И, естественно, спасибо вам всем, то, что вы приняли участие непосредственно в данном заседании. Есть, есть еще у нас вопросы? Спасибо большое, Александр Владимирович, если можно останетесь, остальные всем большое спасибо. Еще раз извините, что приехали все сильные голоса.